Пані та панове, вітаю! Моя манюня головушка забула записати привітання. Ну, вона його не забула записати. Просто я переписую це відео вдруге, бо я англійську мову не знаю, а їздимо йде гра без русифікатора. І мені довелось його шукати, качати, і це було дуже весело. Дуже сильно мене палками не бийте та не сильно крінжуйте, будь ласка, бо це моє перше відео, і я відчуваю себе не дуже. Комфортно, поки що. Дякую. Гарного перегляду. Ну же, Ліса, це ведь просто сон. Це не сон. Это... Воспоминания и от него меня тошнит. Теперь сосредоточься. Подожди. Ты паришь. Невесомое. Ничто. Расслабься. Огонь. Я воду. Забудь об этом, оставь это воспоминание. Оно бесполезно. Иди в страну чудес. Я не могу. Я в ловушке своего прошлого. Сержант, эта девочка сильно обгорела. Позовите доктора! С ней все будет в порядке? Нет, Алиса, забудь это наваждение. Забудь. Иди в страну чудес. Мне не хочется, доктор. Моя страна чудес разрушена. Она умерла для меня. Твои предпочтения не имеют значения, девочка. Теперь... Где-то Алиса? Я плыву в лодке с другом. М -м -м. Теперь все не так, как раньше. Что-то изменилось? Перемена хороший знак. Первое звено в цепочке забвения. Что с тобой? Ты спятил? Я не спятил. Кролик. Это неправильно, что он тут делает? Что-то не так. Что-то не так? Не вот так? так, пожалуйста! О нет! Только не это! Алиса, не сопротивляйся, позволь появиться новой стране чудес. Скверно. Разложение. Это убивает меня. Страна чудес разрушена. Мой разум разрушен. Забудь об этом, Алиса, заблокируй этот сон. Ты проснешься по звуку щелчка. Ну вот, Алиса, сейчас лучше. Моя голова разрывается, а в груди словно паровой молот. Да, что ж, цена забвения высока. От воспоминаний меня тошнит. Что я могу? Помни о других вещах. Я хочу забыть. Кому понравится быть одиноким в плену оскверненных воспоминаний? Я освобожу тебя, Алиса. Воспоминания — это чаще мучение, чем благо. Вы это уже говорили много раз. И... И я повторю еще раз. За прошлое надо платить. Итак, к нашей следующей встрече сходи за таблетками к нашему аптекарю на Хай-стрит. Хорошо, доктор. Теперь моя очередь забывать, Алиса. Итак, Чарли, твоего отца повесили за убийство твоей матери, которая тебя била. Давай забудем об этом, Чарли. Все в прошлом, Чарли. Жата вачу сім'я карує. Ти парієш. Психолог або психіатр, звісно, дуже дивний. Я б особисто не хотіла потрапити до такого психіатру, якщо чесно. чем у тебя в комнате? Bye, bitch! испортил мое белье. Панталоны Боже, а она в мире язвует. Так, цеки надо хлопчика А не, не могу найти дверь. Перший, друг... ой, другой, восьмый, девятый. Хм. Так, кимнатка девчаток. Ух. Чому те? А, фокус! Це те! Ой! Камера першого ...виду? Обиті? Коротше, фронталка. <смір> Лялька дуже стрьомна. Вони мене дуже лякають, ляльки. Типу, я взагалі не розумію, як діти могли ними гратись. ты до сих пор головой не дружишь я прошла лечение на пределе не знаю она ничего такого не сделала чтобы на ней так сказать не я заслужила эти горькие слезы Попробуешь? Боже а почему ее так все не любят это же ненормально Дом безопасный дом Сомневаюсь. Десять лет в психушке. Нет ни мамы, никого. Она сирота. Вона была десять роков. Десять роков. Заработайте себе на жизнь. Господи, десять роков. Мистер Пейн даже не представляет, каким скромным может быть жилище. Если б не рисунки и фотография, оно бы сошло за мою палату в клинике. Ну по факту так. Але обои прикольнее. Так, эта фотография моей семьи пришла сюда по почте. Ни записки, ни обратного адреса. Я благодарна за это воспоминание, но мне хотелось бы поблагодарить отправителя. Это, я так понимаю, ее родина. Это сама Алиса. В ней я старшая сестра. И батьки. Ну, Алиса с зайчиком, это факт. Капелюшник. Биба-боба. Хм. Так. Тут у нас більше нічого немає. Типу я знаю зараз, куди підходити через те, що я проходила її. Ну, я вже знімала відео по ній. І воно було без. Шавка слишком хороша для <творювався> Адорки. Вальна, як шляпнік, ніякого обаяння. свою сім'ю! сім'я. Кому ти нужна? А звідки вони знають про шляпника. А я проходила цю вже гру. Ну, я пройшла її до. Я не знаю це завод Капелюшника наче. Я її до туди прийшла і зрозуміла, що гра виходить, ну, тобто, проходження виходить дуже тихим і якось. Я, короче, не розуміла, Все еще написано английскую. Тому будет русификатор. Портрет передает самоуверенность доктора. Одет иголочки, невозмутим. Классическое обаяние скромности. Вероятно, он также указал художнику, как изобразить его нос. А я не напомнила. В него великий низ, чи як. Хм. Не помню. Часть тут. Ну, так, в нього такий. Він більш долгий. Еще один день, еще один сон, возможно. Все. Чудеса, но не знаю. Хуан статич. Для душев для душевно больных Сирот управляющий доктор Ангус Бамби. Бамби! Так. Кинчикский переулок. Здесь не пройдешь, дорогая, обходи. Спасибо. Да. Неплохо, тут свою конуру. Станция закрыта, короче. Перешла на российскую. Це, выбачаюсь. Так. Фабричные корсеты. я а как Я якось... О, сбережение. Я якось ходила в корсете. Мне взагалі не сподобалось. Она не работает? Где ее могила?

отсюда девочка иди своей дорогой Ты я подумал китик привет киса кис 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 не бойся меня китик кися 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 пися не стой здесь Алиса я дам Это тебе уйти просто потому урока. что ты чокнутая а я так разумею Алиса, знаете абсолютно в России. Что что эта кошка? слуп. Wow. Так, все живые существа в конце концов умирают. Но видеть чьи-то останки всегда горько. Я чему-нибудь думала, что яйца подобать. А, хотя она с этим всем живая. И на ей набрыдла уже. А мне проститутки ничего не скажи? Ну и ладно. А тут? Почти как настоящая работа. Не нужно менять пеленки. Это лучше, чем быть грелкой для сирот. Ты могла бы осчастливить кого-нибудь, спасти мир раз в 10 минут. А, -а, а, выходит, что она працюет там. Прошу прощения, сэр, но вы выглядите состоятельным джентльменом. Ну и ладно, катись куда подальше. Все равно тебе это не по карману. Что это бывает? <laughs> Я не понимаю. Кажется, следовать в темноту за пушистыми созданиями вошло у меня в привычку. Надеюсь, не пагубную. Темрява, это наш друг. Ей бояться не треба. Какие-таки это еще краще? Вот как бы вы увидели такие на улице, ваша реакция. Вот, цена, Алиса Липел. Опять же, шатаешься по трущобу, сестра Липел. <мех> Рада видеть вас. Второй раз за многие месяцы. Гуляешь совсем одна? Выглядишь измотанной, милочка. Тебе нехорошо? Пожалуй, да. Идем ко мне, а посмотришь, мои голубей. чудные птички, совсем как ты. О, нет, спасибо. Последний визит стоил мне нескольких фунтов и ни к чему не привел. Кажется, я могу вспомнить, куда делся твой паршивый кролик. Чистоколы, бабуся, кажется. Форма сгинала. Неудивительно. Родные поджарились на ее глазах, как каштаны. Десять лет клиники Ред лишь как коту под хвост. Доктор Бэмби сделал все, что мог. Застряла в своих вопросах. Пожар, воспоминания. Я заслуживаю компенсации, не правда ли? Кто подыскал для нее новую одежду? Кто устроил ее доктору Бэмби? Где бы она была сейчас, если бы не я? в подворотне, подавая свою задницу напоминает мне голубей, впрочем. Не поскупилась на лишний фунт или два для меня. Но то, что я знаю, стоит гораздо больше. Я сохранила ее тайну, не правда ли? Я слышала, она сказала, все погибли по моей вине, я не смогла спасти вас. Я сказала ей, что мое молчание продается дешево. Я ведь золотой человек, не такая, как ее няня, это самодовольная шлюха. Или как тот адвокат Редклифф, который забрал ее дурацкого кролика. Мне нужны деньги. Сказала ей, что сообщу фараонам, если она не будет давать деньги на мое содержание. Все время вопит и сходит с катушек, не может вспомнить своего имени дни напролет. Яка бабулька зла. Яка вона все ж таки шмара. Голі голі, голі голім, голі голі. Відчата. Відчуття наче місто горить. Або зараз розламується стіна і вилазить титан. Типу от реально. Ведь что, у тебя самый такий... Хотите навредить мне? Отправить обратно в психушку? Я не скажу нет. У меня жажда, и ты сможешь это увидеть. Надо выявить Больше, чем жажда, смать из Я вже бачу це в третій раз і я досі кайфую від цього. Ця гра наче вийшла в 2011 році. Я в неї пограла десь у 12-му або 13-му. І вона на мене стільки впечатленій. Коротше, вона на мене стільки всього, стільки емоцій дала мені, я аж вау. Не самое лучшее путешествие. Хотя бы нет приз или того, чем она стала. По крайней мере, место, где я приземлилась, выглядит знакомым. Давно не виделись, Алиса. Чертов кот, не пытайся напугать меня. Я и так уже на грани. Превосходно. Если ты не на грани, ты только занимаешь место. От тебя проку нет. Ты знаешь, это не так. Большое спасибо. Я сама себя напугаю, когда будет надо. Я надеялась избежать всего этого. Оставь надежду. Новый закон правит стране чудес, Алиса. Это жестокий закон. Мы все рискуем. Будь на чеку. Вау. Так, долина слез. Мабуть, мы на тему завершим. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Бывайте.